Вот так вот ездят люди. Что-то гремит сзади, говорит. Что-то гремит на ямках. Что-то у него гремит. Сейчас посмотрим. Это снизу. В арку заглядываем. Опа! Ну, еще бы не гремело. А здесь вот еще интересней. Интересней. Во! Что проточил прям. В общем, стойки уже давно нету. А ездит. В общем, просят заварить чашку, но стойку не менять. Ну, как хотят. Умора. Умора. Сейчас мы посмотрим. О. Так, что у нас тут? Вот она. Где-то у нас светило. Вот. Выдрала напрочь. Выдрала напрочь. Так что вот так вот бывает. Вы говорите, плохие машины. Вот, да какие плохие. Вот это плохие. В общем, будем ставить заплатки, пускай ездит. Машинерия. Toyota Caldina. Toyota Caldina. Вот двери закрываются сами. Вот так вот. Что же может стучать? Вот то-то и стучит. Подвески никакой нету. Чашки нету. Все вырвано. Ладно, еще рычаги на месте. Так что всем пока.